Здрасте. Сегодня зализанный гном, а также сегодня мы опять проходим какую-то фигню. Правильно, заняться нам нечем. Нет, это не очередной малыш в желтом. Нет, это потом. Сегодня мы с вами пройдем метель. Превосходную игру, звук из которой я обожаю. Серьезно, мне очень нравится звук из ТикТока вот этот. Что-то здесь не так. Да, многие, скорее всего, его знают, слышали, кто-то даже снимал под него. Что ж, но о самой игре, то есть что нам надо делать, я не знаю вообще, потому что я не смотрела никакие прохождения, обзоры, но я думаю, что, скорее всего, проходить не будет трудно достаточно, потому что я вообще ничего не знаю. Единственное, что я знаю, это то, что нам нужно не шуметь и прятаться. Ну, короче, мне это чем-то показалось вот как Грэнни. Но он не ходит, и мы не должны от него бегать, то есть я так не поняла. Короче, все странно. Сейчас узнаем, что там вообще происходит. Кто нас похитил, кому набить еба. Ну что ж, погнали проходить это невибическое новшество. Давайте начать игру. Давайте поиграем с вами за Алана. Перехитрите маньяка и сбегите из дома. Как? Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Прикольно. О, какая у нас тут комнатка. О, как. Блядь. Мне кажется, я уже заебалась этим. О, как. Отлично. Нужно выбираться отсюда. Я хочу сначала осмотреться, потом понять. Ой. Это кусочек. О, циферки, буковки. Бля. Вышка. Что-то есть такое интересное. Ну, реально метель, кстати. Ладно, не посмотреть. Что у нас тут? 13 декабря 2013 год, пятница. Ага, это прогноз погоды. 14 декабря 2013 год. Вот, сегодня суббота. Какая-то рыбка. Ну ладно. Гаечный ключ. Зажатый ключ в тисках. Ну как. О, 2013. Допустим. Ой, что это? Рукоятка, прибитая скобами к стене. Ну, допустим. А можно его как-то обратно поставить? Нет, нахер не надо. О, вот. Веревочка. Не поддается. Может, попробовать еще раз. О, как. Так. Пожарный шкаф закрыт на ключ и опломбирован. Пожарный. Понятно? Ничего не понятно. О, вот это пожарный шкаф. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Мы понимаем. Мы тебя очень сильно понимаем.
Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку и после чего попытаюсь поднять лифт наверх. Пока маньяк не вернулся, я надеюсь, что я нашел путь к спасению и скоро этот кошмар закончится. Пароль север, запад, восток, юг. Север, запад, восток, юг. Может, это вот эти вот циферки типа 0? Не, подожди, север, он сзади? Или, а как мы смотрим вообще? Сзади, что у нас сзади? 4, север, запад. Не запад. Запад 7. А здесь какая буква? Цифра, блядь. А здесь 3. То есть получается у нас 4, 7, 3, 0. 4, 7, 3, 0. Так вот здесь вот сюда. Панель применения выключена. Ну, блядь, не охуенно. Так, ладно. Давайте посмотрим, что здесь у нас есть. Давайте по полочкам. Вот здесь полочка есть. Болтариус. Ну, нифига. Может, здесь что-то лежит? Сначала подумала, это камень. С ужасными текстурами. Молоток! Молоток. А что мы не можем сделать? А в коробке что-то есть? А что это такое? Ящик с замком. Ну, офигеть. Ага. О, здесь есть какая-то вот эта штучка. Ключ за стеклом. Есть ли мы потом разбить? Чё? Кто это там шумит? Да. Сейчас я хочу открыть сначала вот этот вот. Забрать вот это. Закрыть нахуй. Закрыть. Нужно Возвращайся. быстрее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что... Блядь, а у меня там веревка висит. Сука. Ну ладно. Мы умрем. А? Я же говорю, это звук с ТикТока. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Что? Эта веревка не могла упасть сама. Ну давай. Я не знаю. Ой, нам все оставили? Так что мы тут впяриваемся-то? Надежно заперто. Ну охренеть. Отмычка. Нам что-то немного похуй, как будто. Так. Здесь я все забыла, да? Так. Куда нам можно взять эту изоленту? Вот это что такое? Это ток нам в камеру подается, тогда, понимаете? Угу. Интересно. О, тут проводочек обрезанный. Обрыв провода. А мы можем вот этой вот изолентой? Какая-то я слишком умная сегодня. Оно работать начало? Ну охренеть. Нужен пароль вот этот вот, который... Вот сюда пароль, да? Офигеть. Что-то, блядь, вы замудрили, ребят, вам не кажется? Что у нас там было? 4. Что? 4. 7 или что там было? 4, 7. 3. 0. Не помню. Давайте попробуем. 4. 7. 3. 0. Найти. С первой попытки? Причем я даже неправильно, скорее всего, сказала. Я наугад сказала. 4... Как там было? 4, 7, 3, 0. 4, 7. Нет. Я сказала прям так и как. Я в ахуе, честно. Дверь. Да, вот эта вот дверь, она считается, да. Что-то как-то я слишком быстро проходила, мне кажется. Что здесь такое есть? Какая красивая штучка. Я пойду отсюда, пожалуй.
Здесь ничего не вижу. Супер такого интересного. Унитаз! Крышка унитаза привинчена на винты. Ну, охренеть. Мне как-то не могла сказать. Болт. Что мне сделать с этим? Раковина приверчена к стене. Короче, не прочитала. Не успела. Не успела. Ух ты, доска. Дверной засов. Мы можем его засунуть, он сюда не при... Он сюда не придет, да? Ничего сюда пришла вообще. Так, подождите. А что еще у меня здесь есть? О, Твою же мать! блядь. Какого черта? Это что? Чел, иди нахуй. Дверь закрыть. А можно я выключу на всякий случай? Я лучше выключу. Лучше выключить, блядь. Ну, почитать. Но почитать обязательно. Обязательно почитать нос. Ну-ка, давай-ка. Я жду. Жду феерию. А? Мне такая музыка играет, как будто я послушаю. Что-то Что-то здесь не так. Ну, что у меня не так? Давай. Думаешь, я не замечу открытый ящик? Я забыла про него. 8 утра. 9, как говоря. А чем мне? Чем, блядь? Болторезом? А, о, пилка по металлу. Ну, прикольно. Ну, прикольная пилка по металлу. А, работает. Дверь. Открыть. Мы там что-то открыли. А у меня просто что это? Рукоятка. А куда эту рукоятку? Вот, может сюда? Она же тоже синяя, да? И куда? А как взять-то? А. Гаечный ключ. Да. Очень все такое интересненькое у нас, да? Дверь с электронным замком. Мы это уже поняли, зай. В одном наглядно. Здесь нужно батарею отключить. Да, они же здесь были. Вот. Сколько всего наделали, господи. Господи. Это что такое? Это что такое? Так, у меня есть погода. А можно вопрос? А почему так темно? Ну, типа... Так темно, просто... Я вообще ничего не вижу, если честно. Вы видите что-то? У меня... Нет, самое интересное, у меня солнце светит вовсю. Поэтому я не вижу ни хера. А если я закрою солнце, то есть если я закрою шторы, то меня не будет видно меня. Я буду во тьме. Сама. А, ну вот, более-менее. Вот эта хуйня светится. Что еще нужна? Цепочка. Ты что? Подождите. Что-то здесь еще... Вот эта фигня тоже светится. А я думала, там просто вода. Гвоздодер. Я поняла, куда этот гвоздодер. Вот, да. Сюда кирка. Я, кстати, не озвучила, но я посмотрела. Это чертеж кирки. Вот сюда нужно. Гвоздодер. Раз, два. И ставим обратно. Календарик. А, это часть кирки. Господи, блядь. Кирка. Кирочка. Ну, я думаю, что больше некуда Твою же особо. мать! Кто это? Мою же мать, да. Ага, ну, закрыть. Конечно, 5. Подождите, не выключу. Залезаем в свою конуру. Давай, и ждем пришествия. Давай. Я устала. Ой, он нам что-то принес? Ну-ка. Давайте-ка посмотрим, что ты нам принес, мой дорогой зайчик. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так.
Что здесь не так? Видимо, показалось. Идем. Так, помолчу. Я не буду так много материться в этот раз. Что здесь? Отвертка. О, нифига отвертка. Отвертка. А что мне этой отверткой отвертить? Кому-то? Жопу? Если боюсь вот эту веревку задеть, наверное, нельзя, да? Что я могу отвертить? А я ничего не вижу здесь, потому что здесь темно, нахуй. Может, здесь что-то отвертить? Здесь ничего. Надо посмотреть. Вот эти хуйни светятся. Это что? Это что за штучка? А здесь что, кстати? Здесь лифт, да. Ой, смотрите. Там, короче, на панели было либо дверь открыть, либо лифт. Вот, может, это вот это? Мы сейчас на этом лифте и уедем, наверное, да? Чё, привет. Это кто? Или что? Извольте вопрос. А может, это тот вот Макс, или как его зовут, который тоже сюда попал до нас? Капец. Он не сбежал. Мы сбежим. У меня появилась такая очень интересная идея поставить дверной засов, потому что, ну, мало ли. Мало ли. Может, это его даже задержит. Он что сделал вообще? Ладно, давайте вызывать лифт. Нет питания, ну, охренеть. Может, вот этой фигней питание. Давай-ка. Лифт. Черт. Кто это там шумит? Это я шумлю, отстань. Можно еще дольше ехать, блин? Ну, капец. Давай, давай, быстрее. Реально быстрее, блядь. Я не хочу. Я не хочу открыть дверь. Давай. Давай уже. Можно побыстрее, хотя бы на миллисекундочку. Во. Поехали отсюда. Поехали. В город за орехами. Давай. Быстрее. Ага! Где ты, черт возьми? Тебе в рифму ответить. Отстань от меня. Уйди. Будь ты проклят! Я уже как будто... Нет? Тебе не кажется так? Что я уже проклят? Так. Побег. Давайте. В пучину. Ух ты. Заперто на ключ. Прикольно. Видим сейчас. О, рыбка. Собрано рыбок. Вы сбежали от маньяка. Время прохождения 15 минут. Выйти в меню. Ну, прикольно. Что ж, что я могу сказать? Ну, мне понравилось. Реально, мне понравилось. Я сначала думала, что я вообще ни хера там не пройду, но в итоге было достаточно даже легко. Я прошла очень быстро. Кстати, у меня как раз тут 15 минут. Очень мало достаточно. Я единственное слегка застопилась на моменте с... Я тупая. В моменте с вот этими цифрами, потому что я подумала... Потому что я забыла, в каком порядке их нужно, но в итоге, кстати, я, оказывается, правильно вообще вспомнила. И наугад вообще сказала, на самом деле. Ай, капец. Но знаете, в чем прикол? Там легко за счет того, что это же все подсвечивается, поэтому да. А еще мне не видно нифига, потому что в меня светит солнце, в меня лично, не публично. Мне лично светит солнце, и из-за этого я ни хрена, блядь, не вижу. Угу. Прекрасно, замечательно. Невъебический амблимбл. Кстати, зацените, у меня супер красивая теперь стена. Недоделанная, правда, голая как будто бы, но красивая.
Да. До свидания. Не до свидания. Я забыла. Я кое-что забыла. Я нормально с вами попрощаюсь. Всем пока. Пока. Подписывайтесь на мой телеграм-канал. Вот он. На мой YouTube-канал как раз-таки. Вот этот вот. Вот этот вот. Я вам рукой в камеру тычу. Да. Спасибо, что рукой. Ставьте лайки. Пожалуйста. Это меня очень сильно порадует. Честное слово. Клянусь вам. До свидания.